в Луганске? Ой, в Луганске задница, стройка нафиг хорошая. Стройка, да? да? Слушайте, а вы скажите такое, меня вот интересует, есть ли сейчас, сейчас в Луганске воздушное трево? Нет, у нас не было вообще никогда. А вы живете вы в квартире? – Вы живете в квартире? вообще ничего не было. Понял. Вы ни живете тревог, в квартире? Не связи. Я а зразу, я зразу, я зразумею. Взгляну... А ви живете в квартирі чи в домовині? Ви не, в квартирі. В квартирі. А що домовину не маєте, вже такі роки маєте? Не знаю. Я не люблю частний сектор. Там, блин, не знаю, не подобається. А чого, там така тишина, спокійно. Не, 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 знаю. Там всякі кошки, собаки лазять, жучки. Ну, буває, буває. Кто-то кто може щось то зробити. свиньи там всякие. Да, знаешь, держит, да со, с, с, сосед свинью держит. Но а там, на тишина? Улицу. А? А там тишина. А? Но там тишина. я не знаю. Тишина. У меня тоже тишина. Нет, да тут это в квартире не такая тишина, как та. Ну, я не знаю, мне нормально. Я не, не люблю я частный сектор, там, блин, огороды эти, не хочу я, а Лень мне. Город. Ні, та там до роботи не заставляли. Та ладно, не там не треба заставляти. Та, при... Ты береш делать. собі домовину, спокійно, спокійно, один, головне, аби сусіди не бушували. Не бушували. Там головного много там, Головне, щоб і сусіди не бушевали. Головне, щоб не паели ягоды, птицы. Там ніхто ничего не їсть. Головні. Головне, а в пари, не поїли. Ну, і, а пари щоб не поїли. Потім ці, як вони називаються? Як? Е літають всякі... От, там я... ніхто не Ряд. літає, там тишина. тишина. Де? В домовині. Не поїду все одно. Скільки грошей пропонуєш, щоб я переїхав в Чесний сектор? Тобі ще гроші треба? Та то ж мала сума грошей, то, то дорого не коштує. Нет, ты переедешь на пять тысяч гривен денег, ты так упорно меня переселяешь в частный сектор. Сколько можешь предложить денег, чтобы я переехал? Я тебе создал все проблемы. Пять тысяч гривен. Пять тысяч? Да. Пять тысяч гривен, это десять косарей. Десять косарей ты что, Да ты так повыше. Ты же по высшему Да ладно. Десять косарей по шику? Ну, ну, висшему шикуш пойти через косарей даже з кровати не встаю. Не, ну якщо ти хочеш по віп, то дідоро а буде. Дорожче? Якщо ти захочеш, щоб в домовині дирку зробили на пальці. У домовині зробили дирки на пальці. Дубовині зробили. Дирки на, на пальці. На пальці? Ну! Що таке панця? Ну, щоб у тобі у домовині зробили дирочки на, на пальці. А, на пальці? Ну. А що таке пальці? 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 Ага. А домовина це що таке? Це гроб. А ти з України. І ти не маєш, кажеш, що немає тривоги в Луганську. Я От ти Україна. брекун, тільки писок відкриєш і вже я брешеш. Не Іди не ти брекул. Ти, ти в домовину готов переїхати. Вот видиш, у чому ти українець. А ти в вже жиєш і не знаєш, що таке домовин. Добрий вечір. Добрий вечір. Откуда? Звидко я буду? Ага. Вы на украинском разумеете, или я? Да, вы давайте на украинском бо То я русский не знаю, даже украинский, я на польский с вами говорю. На польской? Ну. Я знаете, что вам скажу? Хотите на российской? А -а -а. Хотите на польской? Хотите на украинской? Да, давай. Вот мы сейчас да, вот в землей находимся. Наш... Я уже разумею. понимаю, ты Тыки не матюкаешься. Я, я в чем не сомневался. Бачиш, материйся, а в мене автоматично комп'ютер, звук виключив. Вот біда. Вот біда. Слухай, біда. ти, ти, ти оскільки знаєш українську російську мову. Ти можеш мені сказати, е, чим відрізняється пахва від піхви? Оце воно. Українське кіно. Ну так це пояски, бо я ж не знаю, чим відрізняється пахва від піхви? Молодец, вы человек взрослый. Так, не, ну опыт. да скажи мне, ну что ж ты? Ну, дайте договорить, а, ну, я можно вам ну, разговариваю? Ну, ну разговарив, зачем ты ну, меня пытаешься, сколько я че дорослый, че не? Нет, вы не дурак, вы умный человек. Так, я ж не сказал, че дурак, взрослый, чем не взрослый. Так чем отличается пахва от пихвы? Это ваше. Что мое? Ну, разницу, вы знаете? Нет. Нет. Не. Ну, я говорю, це ваше. То, що не можете мені объяснити, а я дома надіюся, что ви мені підкажете. А я войскослужбовець, за, да? вот здесь, да. Ха. Вроде бы как Україну, да? да. Кого ты хоронив? Yeah. Кого хоронив? А вам это полониться, чи не полонец, чи як оно называется, чи пыхвач, и пыхвач. Чи... Спасибо вам большое! Спасибо большое. Что хлебушек у нас есть. Не, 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 Присутствуют. Сигареты у нас Боже есть, да? Ми. Спасибо большое. Ты украв, мабуть, а? Я родился в Парижей, если что. За Париже. Улица Ангольника, 147. Если что, для вашего сведения. Азарь. за свою Украину всю Где? жизнь. Где ты воюешь? <свеч> Где воюешь? Координаты сказать? Ага. Сейчас. Oh, я записываю. Здравствуйте. Я пойду дальше, потому что неинтересно разговаривать. Почему? Потому что сейчас начнете вы очень за умными словами разговаривать, а я не образованный. Нет, и я же тоже так же сам. Я шумными умными словами никогда не говорю. У меня нет умных а, слов. А, я понял. Ну давайте попробуем поговорить. Да, давайте а, попробуем. Вот ну, давайте, вы откуда? Я с России. Россия, а я из Украины. Да. А где вы из России? Где в России? Северный Кавказ. Северный Кавказ, я понял. Да, а я нет, да, я. Ставрополь. А, был а, ну, понял, я что, как бы. Да. А, а вот вы скажите, как вы здесь Ставрополя, что вы слышали, что в Москве что-то случилось? Как вы считаете? Правильно, да и неправильно. Какие-то пожары слышали, да? Ну, конечно, слышал, да. Пожары, пожары. Ага. Ну, ну как прискорбно конечно прискорбно что а, а вот как так. вы думаете правильно сделала Украина или неправильно я считаю что в общем война неправильная не ну это же понятно что война неправильная видите я с вами согласен а вы кстати за спецоперацию или против я за мир вообще за мир и я за мир а вот поддерживаете спецоперацию или нет У -у -у. Я спецоперацию поддерживаю в плане того, чтобы мирные люди были. Спокойны. Нет, да, я же понял, я же не спрашиваю в плане чего. Я Нет. просто спросил, поддерживайте а, или... да, да, конечно, конечно а, как поддержу, вы считаете, а как вы считаете, а спецоперация, спецоперация это война или мир? Спецоперация это война. Война. Вот смотрите, ваш ответ. Ты за мир, но поддерживаешь войну. Ты себя не чувствуешь, идиот? скорее всего, нет. Ну, смотри, ну ты же за мир, и я за мир. Видишь, мы с тобой одинаково пошли. Да, все верно. Я спросил, ты поддерживаешь спецоперацию? Ты сказал, да, я спецоперацию поддерживаю. Ну, я спросил тебя, спецоперация это война или мир? Ты сказал, это война. И тут же идет вывод. Ты за войну, но поддерживаешь мир. И тут же я тебя спрашиваю, ты себя идиотом не чувствуешь? Я сказал, нет. Нет, ты, наверное, все-таки идиотом чувствуешь. А, ну так, ну это, это ваше мнение. Это сумма. Сумма. Слушай, вот хочу тебя другое мнение да. спросить. Вот ты, ты, смотрю, человек грамотный, знаешь. Слушай, а вот, как, не, ты, не, не, не. вот как, как вы думаете, вот действительно, вот как вы думаете, вот когда Гитлер напал на Советский Союз, ну, я имею в виду, возьму я так, знаете, по-громкому. Нет, давай со Второй мировой войны. Ты знаешь, когда Вторая мировая война началась? Ну, начнем с нее, со, со Второй мировой войны, так она только одна и а Вторая мировая война и была, когда Гитлер напал. Гитлер когда... А когда Гитлер напал, когда началась Вторая мировая война? Ну, конечно. Да когда началась? Ну, Вторая мировая война, когда началась. Ты не знаешь, да? А кто знает? Да я тебе скажу, если ты не знаешь. Я думал, ты знаешь. Ну, ну так, так, вторая или первая? Начнем с этого. Да не давай второй, потому что первый ты тут сказал... Это... Вы, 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 вы начали говорить за сначала за первого, потом за второй... Нет, я полагин. сразу за второй. А, с, с, сразу за второй? Да, за так второй... С восьмого, по-моему, если я не ошибаюсь. Ну ладно, немножко ошибся, ну черт с ним. И, и, вот хочу... Кстати, кто начал вторую мировую войну? Ты что-то подвис. Кто начал Вторую мировую войну? Ага. Ну, ну, явно не СССР и не Германия. А кто? А кто начал? Ну, кто начал Вторую мировую войну? Как ты сказал, в 1938 году. Сейчас, секундочку, я вам скажу. А, ты смотришь телефон, правильно. Вот, Нет, кстати, ты молодец. Году. Вот это я тебя... Тебя большая уважуха, если ты что-то смотришь. Леженька, привет, привет, ну, рад. Конечно. ну вы же там тоже сидите не с одним компьютером, правильно? Я же тоже через телефон, а вы через компьютер сидите. И у вас там все включено. В общем, стало то, что в 2014 году... Да причем не а, 2014 год? Ну, вторая ну, мировая война. Куда